Химик против маркетолога, часть 3. А вот этот вот скрип, он с нами в одной комнате? Конечно, скрип – это не показатель чистоты. Он означает, что мы повредили защитный слой кожи. Агрессивные ПАВы, высокий pH дают моментальное ощущение чистоты, но запускают обезвоживание, стянутость, реактивность кожи. Она начинает защищаться так, как умеет, а не так, как нам обещали маркетологи. Да и в целом вот эта вот вся мания очиститься, начистить кожу, себя помыть – это сильный перекос в сторону потенциальных проблем с кожей в будущем. А ведь начиналось все банально с гигиены. И подумайте, куда мы ушли в этом порыве.